Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.bz. Не хочу показываться больше. Кто-то сдохнет скоро, мне кажется. Ой, бля. Веселуха. Он уже ушел. Сука, ты опять не попадаешь, блядь, на клавиши. Он ушел, Ань. Его нет здесь. Лёва, ты мне обещал пьяный позвонить. Опять сек, я понял. Что дальше? Нет, не надо, я спать буду. И у меня телефон не беспокоит стоит. Ты не дозвонишься мне. Такой срач красивый на кровати вообще. Я пропустила твое сообщение, половину что уложишь? Почему она вся как половину? Да, Настя. Я не хочу есть, вы понимаете? Ну не хочу. Я не поняла, на самом деле, ход его мысли сейчас, про каких баб он имеет в виду. И сейчас буду кашлять, опять мне нельзя смеяться. Либо у меня сейчас начнется истерика. Как ты любишь. А половина, наверное... Да, Настя, я уже заметила. Ну, это одна половина 30+, а вторая половина сколько? Блин, я хочу лечь спать нормально. Так неинтересно, когда все секреты раскрыты. Вот. Будет черный экран, короче. Кого обоссать ты гораздо? Что за хуйня происходит? Тебя что там накрыло, что ли, не пойму?
Вот, блин, Настя, вот я сегодня ложить пиво, я пиво на голодный желудок выпила, видимо, походу меня так и распёрло. Я ничего не съела за сегодняшний день еще. Лёв, а если вторым возьму, у меня тачка будет, ты помнишь? Фу, я не хочу есть. Вот такая, которая там была. Да на такую даже не налижешь, блин. Какое же у меня убогое состояние, бля. Мне кажется, пора вызывать скорую. Суки. Фу, блядь. Ну фу. Чтоб тебе, блядь, это во сне приснилось. Взахлёб сосать, блядь. Я так не умею. У меня вообще не рабочий рот. Бля. Бля, Лёва, тут можно я сейчас скажу это? Фу, блядь. За хуйню вы несете? Пидорас. Бля. Интересно, если минет снимать в перископе, много народу будет? Народу много соберу, если минетом буду... Минет буду снимать. И вам удачной ночи. Много не пейте. Пока.